Симбиот. Автор Ллойд. Недавно встретился со старым приятелем, с которым не виделись около 10 лет. Посидели за рюмкой чая. Вспомнили предание старины глубокой. Сбегали еще за одной, после которой он и рассказал непонятный случай из его жизни. Что это было, сложно сказать. Сам он сделал вывод, что это нечто из ряда симбиоза, существующего в живой природе. Дальше от его лица. После того, как умерла жена, у моего двоюродного дядьки он совсем замкнулся. Детей у них не было, а найти кого-то взамен жены не хотел. Ну, не хочет человек знакомиться, и все. Хотя мужик видный и при деньгах. Дом, работа, вот и вся жизнь. А что совсем хреновое, так это то, что по жене убивался ежеминутно. Переживал сильно, страдал, мучился, сохнуть стал на глазах. Часто болеть. Прошло, наверное, года 2-3. Стал он себя совсем неважно чувствовать. Мать попросила меня к нему ездить время от времени, проведать, как он там. А как? Фигово. Скелет ходячий практически, но держится молодцом. К врачам идти отказывается. Говорит, что с ним все в порядке. Однажды звонят его соседи, говорят, что того скорая забрала. Приехали в больницу. Врачи сказали, был припадок и вроде как инфаркт. Сердце на 3 минуты остановилось. Но все обошлось. Спасли его. После этого он пошел на поправку. Румяный стал, как младенец. Стал вес набирать. Даже бегать начал по утрам. Что вообще из ряда вон. Зажил человек короче. Врачи только руками развели, да репы свои плешивые почесали. В тот день, как обычно, приехал к нему, посидели. Спрашивал его, как он так выкарабкался, а он улыбается, говорит, мол, как-то само получилось. Потом я поехал домой. Выхожу из подъезда, и что-то дернуло на его окно посмотреть. Знаю же, что он не провожает так, не смотрит, как гости уходят. Вижу, штора в сторону отходит, и кто-то смотрит на меня. Но это не он. Точно знаю, что в квартире кроме нас никого не было. Лица не разберу, как-то все расплывчиво. Но похоже на женское. Увидела она или оно, что смотрю на нее, и тут же штору задернула. Позвонил дядьке из машины. Спросил, кто это. Он утверждает, что дома один, а голос дрожит. Потом еще несколько раз, как приезжал, это нечто видел в окне. А дядька продолжает утверждать, что у него никого нет. Даже злиться на меня стал. Но я ж не идиот, вижу женщину, но лица все равно не разберу. Стал уже думать, что привидение его жены, но та была полная, а эта стройная. Пытался сфоткать. На фото ничего нет, кроме штор. Опять с расспросами к дядьке. Он меня перестал к себе пускать после этого. Обиделся сильно якобы, но чую, скрывает что-то. И вот что мне подумалось. На уровне бреда, конечно. А вдруг, когда он 3 минуты был мертв, на той стороне подцепил кого-то? Начал, так сказать, взаимовыгодное сотрудничество. Теперь оно подпитывает его жизненной энергией, а он его эмоциями страдания. Нечто это видно только через стекло, которое световой поток преломляет под определенным углом. Такой вот симбиоз на астральном уровне. Вроде это все плохо, ненормально, но ведь ему лучше стало. Человек вкус жизни почувствовал. Вот и поди разбери, что к чему в этой жизни. Вот такая история. Судить не возьмусь. Забрала с собой. Автор Айфор. Было это в марте этого года. Живу я в селе, но в квартире на 1 этаже. У нас 2-этажный дом, и в доме 3 подъезда. И на 2 этаже напротив друг друга жили 2 бабки. Баба Катя и баба Нина. Как всегда и везде, под вечер возле дома во дворике на лавочке собираются бабульки, обсуждают политику, людей и прочее. Выхожу выгулять собаку. Кстати, собака беспокойная была в тот день. И тут одна из них, баба Катя, соседка моя этажом выше над нами, кстати, самая адекватная и безобидная из их всех,
Улыбаясь, обратилась ко мне. «А что ты завтра делаешь?» Я. «С женой в гости после обеда идем». Она. «Почему?» – спрашиваю, чтобы ты ничего не планировал. Взял с собой кого-то и пошли мне могилу на кладбище копать. Завтра помру. Я стою в шоке, ее коллеги в шоке. Говорю ей: «Вы что? Что вы такое говорите? Живите долго. Кто же, как не вы, будет тут за порядком следить?» Она промолчала. В их компании начался ажиотаж и терки между собой. Выгуляв собаку, пришли домой. Рассказываю жене. Она говорит: «Не обращай внимания. Маразм старческий». Думаю, ладно. Легли спать. Вырубился довольно быстро. Проснулся около 2 часов ночи от дикого воя своей собаки. Реально очень жутко стало. Ни с того ни с сего. Закрыв пса в другой комнате, было решено свозить его к ветеринару в поселок. Мало ли что. Может, болен. Проснулись от звонка в дверь. Сосед сказал, мол, баба Катя приставилась. Вышел он с утра на площадку покурить и видит, баба Катя лежит возле входа в свою квартиру. Походу перецепилась через порог. Приехали скорая и менты. Забила голову и скоропостижно умерла. Отменил поход в гости и взял с собой этого же соседа и пошли на кладбище с лопатами. Копаем могилу и рассказываю ему, что вчера было. Сказал он, что чувствовала она свою смерть по ходу. На следующий день похороны. Перед подъездом была процессия. Выходим на улицу, и бабки возле гроба шушукаются чего-то. Подошли к гробу. У бабы Кати глаза приоткрыты. Понятно было уже, что кого-то за собой заберет. И монеты ей ложили на очи. Без толку. Так и похоронили. Спустя 9 дней после смерти умирает ее подруга баба Нина. Вот так вот. «Черт на берегу реки». Автор Air Force. История реальная. Дед мой хоть и сельский человек, но серьезный, повидавший многое, и не верить ему нет смысла. С его слов. Переехали в наше село жить в конце 70-х. Сосед Афанасий Петрович тут с самого рождения. Дело было на Пасху 5 мая 2013 года. Решил сходить на рыбалку. Встал в 4 утра. Попорал скот и остальное хозяйство и отправился. Вдруг тормознул меня сосед Петрович и говорит: «Зря идешь, клёва не будет, да и праздник большой сегодня». Говорю ему: «Сплюнь, нормально будет все. Хочешь, пошли со мной». Он: «Не-а, буду отдыхать. Недавно с Людкой, жена его, с церкви вернулись. Да и детей сегодня с внуками встречать, с города приедут». Ну и думаю, ладно. Зашел в проулок и спускаюсь вниз к реке. Подхожу на свое место. В деда место в камышах было и есть сейчас. Там он себе кладку построил. И вижу, кто-то занял уже мое место. Подошел ближе и стал. Вижу картину. Стоит на коленях мужик в армейской шинели. То ли воду пил, то ли умывался. Не знаю, не видно было. Стало как-то не по себе почему-то. Охватило меня тревожное чувство и паника. Говорю ему: «Ну шо, ловится?» Этот мужик никак не отреагировал. Подошел ближе. И тут он обернул в мою сторону свое лицо. Лицо его было серо-желтого цвета, как у покойника. И глаза были мутные и стеклянные, мертвые. Тут я не на шутку испугался. Смотрю на него, а он на меня. Я ни пошевелиться, ни заорать не могу, как будто парализован. И тут он или оно встает в полный рост и повернулся ко мне. Лицо, как говорил ранее, явно труп. Одет был в военную форму времен войны. Руки и тело высохшие. И копыта. Копыта, да-да-да. Именно копыта у него вместо ног. Тут я бросаю все и бегу домой. Прибежав домой, всех на уши поднял. Что дома, что соседей. Тут Петрович выдал: «А что ты хотел? Я же говорил, праздник». Да и сам в прошлом году это видел, не говорил никому, ибо сочтут за больного на голову. В 42-м году были серьезные бои, и в этот день много наших полегло. В тот день еще необычно холодно было. Как оказалось, кроме моего деда и Петровича, есть еще свидетели этой нечисти. Вот такая история. Хотите верьте, хотите нет.
Я до сих пор в шоке от этого рассказа. Кто следующий? Автор Зебрука. Источник сайт Фостор.ру. Доброго времени суток. Уже много лет являюсь частым гостем на вашем сайте. Но вот решила поделиться своей историей. Уже прошло 11 лет, но все равно она меня еще продолжает волновать. Начну по порядку. Небольшой дружный провинциальный городок, как говорят Энск, спит под одним одеялом. Имеется там одно из нескольких производств. Завод численностью примерно в 500 человек рабочих, где также все друг друга знают. Переживают, кто болеет, ходят на похороны, демонстрации и так далее. Если брать более подробно, то цеховские рабочие – это, как обычно, кум, сват, брат, друг, свояк, где дружат чаще всего семьями. Вот в одном из цехов и работал мой супруг. Соответственно, всех его коллег я знала. Ну и некоторых по самому заводу. В какой-то период времени заболел один из рабочих. Ну, супруг приходит с работы, рассказывает, что, мол, так и так, заболел очень сильно Сергеич. Поговорили, посочувствовали. Через некоторое время Сергеич умер. Мужику лет около 50 было. Примерно через полгода заболевает Игнатич, тоже молодой мужик. Вовка ему немного за 40 перевалило. Бывший работник моего мужа по цеху, причем с такой нехорошей оговоркой. Ну что, ребята, я следующий пойду за Сергеичем. Все наперебой уговаривали, что, мол, чего выдумываешь. Через пару месяцев в августе его не стало. Проходит некоторое время. Аккурат под Новый год заболевает коллега моего супруга по цеху, Василич. Новый год встречает в больнице с обычным диагнозом – бронхит, но со словами: «Ребята, я следующий, за Вовкой пойду». Боролся Василич, как выяснилось, с очень нехорошим недугом до ноября месяца. К слову сказать, созванивался Василич, а только так мы его и звали, видимо, из уважения, хотя было ему немногим за 50. С моим мужем каждый день. Реально каждый день, а то и по 2 раза за день. Лечился в другом городе, жаловался на врачей, на отношения, ну и просто всегда интересовался, как дела, как семья. Человек был хороший, вот прям-таки с большой буквы. Пока он лежал в больнице, я узнаю, что беременна 3-м ребенком. Очень долго у нас не получалось, и вот тебе на. Радости не было предела. Мужу постоянно говорила: скажи Василичу, что я в положении, ему приятно будет. Хорошая новость же». Вот каждый день просила его об этом сказать, прямо как наваждение какое-то было, что надо это сказать, что Василич должен это знать. Но не успел муж этого сделать. На похороны я, конечно, не пошла. Прошла пара недель. Снится мне Василич, причем так ясно и четко его вижу, как наяву. И обстановка у нас дома, возле лестницы на чердак. Спускается он с этой лестницы и смотрит на меня. Говорю ему: «Василич, что ты тут делаешь? Ты же умер. А меня за тобой послали. Ты следующая». Сказать, что я пребывала в шоке, значит не сказать ничего. «Василич, я не могу. Василич, я беременна». Он задумался, опустил голову. «Да? Значит, я там наверху передам, что тебе нельзя сейчас». И стал подниматься по ступенькам по лестнице. Поднялся наполовину, смотрит на меня сверху вниз и говорит: «Я потом за тобой приду, позже». Прошло уже 11 лет. Надеюсь, что у меня еще есть время. Хозяин кладбища. Автор Исаева Маргарита Анатольевна. Источник сайт Фостор.ру. Если вы жаждете встречи с призраками, демонами и иными, можете смело проходить мимо. Я хочу рассказать обычную историю. Для меня есть здесь доля мистики. Может, за уши притянула, а может, нет. Судите сами. Мама живет полгода у меня на даче. Там воздух, вода и полезная нагрузка на одеревеневшие за зиму мышцы и суставы. Все полегче старикам на природе. На зимовку отвожу ее домой, в Подмосковье. В эту субботу настал час икс. Повезла маму домой. 4 часа сумасшедших пробок. И мы уже на месте. Дед, то есть свекор, отец моего покойного мужа, увязался с нами. Живет он со мной. Так сложилось.
Умерла жена. Следом умер единственный сын. Никого, кроме меня, и внучек у него нет. Старику 30 августа 21 года стукнуло 80. Скрипит. Жаждет жизни. Огурцом держится. Волей судеб сложилось так, что родители моего свекра проживали в одном городе с моей мамой. Подмосковье, то бишь. Свекр увязался с одной единственной целью – посетить могилу своих родителей. Шутка ли? Деду пошел 9-й десяток. А получится ли еще раз? Помнится, лет 20 назад, когда был жив мой муж, заезжали мы к его бабке с дедом. Незнакомое кладбище в лесу, развилка дорог. Недалеко от края их могилки. Помню, стоим мы у ограды, а рядом за кустом шебуршание какое-то. Обхожу куст сбоку, а там соседка по маминой квартире. Ирка Зинина. Аккурат мама в 45-й проживает, а Ирка в 46-й. Спрашиваю: «Ириш, а ты тут какими судьбами?» Ирка в ответ: «Так мои здесь похоронены». Вот тебе и здрасте. По жизни я с ними рядом жила, с Зиниными. А теперь предки моего мужа рядом с ними лежат. Мир тесен. И загробный тоже. Сейчас понимаю, что за давностью лет я белым днем, да с фонарями, то места не отыщу. Хоть убейте. Даже въезд на незнакомое кладбище не найду. Взяла на помощь Алеху, своего племяшку. Думая, покажет, где свернуть с трассы вовремя, не прошляпить разворот. Итак, прибыли мы по месту назначения. Вошли в центральные ворота и резво поскакали вглубь. Поскакали это условно, учитывая черепаший шаг нашего старика. «Дед, — говорю я, — а далеко ли нам топать?» «Нет, — отвечает дедуля, — сейчас будет бочка, а от нее направо». Шли долго, относительно долго, приноравливаясь к шагу старика. Бочки не наблюдалось. Канистры, цистерны или как ее там. Я даже не понимала, какого объема и вида емкость для хранения жидкости мы искали. Бочки не было, априори. Я и Алешка топтались в растерянности. Спросила: «Дед, давай так, какого цвета памятник?» Выбор невелик. Черный камень, серый, красный. Что у нас? «Черный», — ответил свекр. Мы с Алехой начали методично заходить в каждый ряд между оградами, углубляться внутрь и искать глазами черные памятники. Честно и тщетно. Фамилии Исаева не наблюдалось ни на одной черной плите. Через 40 минут поисков, окончательно выбившись из сил, я тормознула племяшку. «Лёш, — говорю, — это не здесь. Я четко помню, была развилка дорог». Мы нашли ту развилку, начали опять шнырять между могил. До такой степени, что я уже лезла на пролом, как медведь в валежнике. Видела, что низкая ограда перешагивала через нее, бесцеремонно вламываясь на территорию усопших. Искренне просила прощения за вторжение и брела дальше. Позвонила племяннице свекра, взмолилась: «Таня, где похоронены твоя бабка с дедом по отцовской линии?» В ответ: «Не помню. Там была бочка». «Черт, опять эта бочка. Да нет ее, нет». К слову, Танька не знает, где похоронена ее бабушка по материнской линии, на другом кладбище. Вот только сегодня созванивались. В полной прострации. Позвонила маме: «Спасай. Может, ты знаешь, где могила стариков Исаевых?» Мама ответила категорично: «От развилки назад метров 30». В это время племяш звонил брату-близнецу с тем же вопросом. Ответ: «От развилки вперед метров 30». Итак, мнения свидетелей разделились. Легче не стало. Пошли прочесывать с Алехой десятки рядов. Он по совету брата слева, я по рекомендации мамы справа. Ничего. Встретились с племяшкой аккурат возле развилки. Поделились информацией. Почесали репы. Не сходится и не находится. Все равно, что иголку в стоге сена искать. Попросила парня вернуться назад, приглядеть за дедом, давно затерявшимся в лесу. Сама пошла вперед. Не знаю, сколько я лазила. На грани отчаяния вспомнила, что у каждого кладбища есть свой хозяин. Даже не мысленно, а вслух произнесла: «Страж это место. Помоги. Дед старый. Пришел на могилу к родителям. Найти не можем». Нервяк полный. Прикурила сигарету.
Было желание присесть и забыться. Устала. Покрутилась на месте, мысленно умоляя высшие силы дать знак, послать озарение или чудо, хоть что-нибудь. Ноги сами собой понесли к той развилке. В 10-й, в 20-й раз, как в детской игре, мочала, начиная сначала. Встала как вкопанная, мысли иной. Идей еще меньше. Стою, озираюсь по сторонам. Смотрю, идет по дороге женщина, тащит пучок травы и ветки палки. Не иначе пришла прибраться на могилку. Я вышла из ступора, ринулась ей навстречу. «Добрый день», — говорю, — «а подскажите мне, мил человек, где тут была емкость? Бочка, канистра или как там ее называют? У нас это был ориентир. Я теперь заблудилась, своих найти не можем». «Бочка», — отозвалась тетка. «Так ее уже лет 7 как убрали. Вот ровно на этом месте она и стояла», — кивнула тетка в сторону. Да, здесь реально был некий прогал. Единственное пустое место меж сплошных могильных оград. «Вот», — посетовала я, — «дед старый не помнит, ориентиром служила эта бочка». «А кого вы ищете?» — встрепенулась собеседница. «Исаевых», — в полном отчаянии выпалила я. «Незнакомо», — сочувственно сказала женщина. Не знаю почему, но я брякнула. «Там рядом мои соседи Зинины». Женщина округлила глаза и почти шепотом произнесла: «Зинины, это же рядом со мной». Она схватила меня за руку и потащила по дороге, той самой, где мы с Алёхой облазили все вдоль и поперек. Дама свернула на тропинку в пару десятков метров от той злополучной развилки и повела меня меж могил вглубь. «Вот», — сказала она, — «это моя, а рядом Зинины». Я подняла глаза, с памятников на меня смотрели те, кто некогда жил рядом. И давно ушел. Тетя Нина, дядя Сережа. Он умер еще в 80-х. Она в конце 90-х. Только одного я не знала. Умер их сын, Сашка, в 2019-м. Стояла и смотрела на давно забытые лица. Где б еще и когда увидела бывших соседей. Живых-то не вижу годами, а тут умершие. Однако осознавать эксцерзисы временной воронки не было времени. В нескольких метрах от захоронения незнакомой женщины я увидела могилу своих. Поблагодарив спасительницу, я лихорадочно набрала номер племяшки. «Алёша», — завопила я радостно, забыв, что орать в этом месте не нужно. «Хватай деда, беги скорее, я нашла». Спустя 5-10 минут свекр стоял перед могилой своих родителей. Исаев Иосиф Павлович, Исаева Мария Дмитриевна. Так гласили таблички. Постояли, помолчали. «Лёх», — пнула я в бок племянника. «А ведь у нас полная тезка. Исаева Мария Дмитриевна. Это наша Машка, моя дочь, в честь прабабки». Возвращались уставшие, но с чувством выполненного долга. Прошло 3 дня. Сейчас с ужасом осознаю, что мы полностью соответствуем молве. Иван, не помнящий родства. Это о нас. Если родная внучка не знает, где похоронены ее бабка и дед по отцовской линии, а также бабка по материнской, о чем тогда говорить? Не осуждаю. Просто больно. Вот такие вот события. Единственное, о чем жалею, потому что вспомнила только что, пока оформляла этот рассказ, я не поблагодарила хозяина кладбища за услугу. Попросила помощи, но не поблагодарила. Закрутилась. А так нельзя. Надеюсь, буду проезжать то место на ноябрьские праздники. Планирую к маме. Просто посигналю прямо из машины. Поблагодарю. Надеюсь, хозяин услышит. Уверена, что та женщина попалась мне не случайно. Не верю в случайности. Верю в помощь иных сил. Благодарю за внимание, дорогие мои. Здоровья вам и всех благ. Счастья живым и покоя умершим. Я постоянно натыкаюсь на героев сказок в своей жизни. Автор Эниси. Источник сайт Фостор.ру. Ведьмы, призраки, предсказательницы, Дед Мороз собственной персоной. Кто мне только не попался за последние годы. Сегодняшнее происшествие стало последней каплей, и я решил поведать о том, как же много вокруг людей, являющихся настоящими героями сказок, или просто очень хорошо умеющих казаться ими. Рассказ не страшный, а наоборот веселый, и, клянусь, полностью правдивый. Уж не знаю, почему так происходит.
Но я тот человек, который постоянно попадает в приключения, пусть и не с волшебством, но с очень похожими явлениями. Они еще ни разу не навредили мне, но много раз вызывали улыбку и просто скрасили мою не самую веселую жизнь. Могу сказать, что после всех этих случаев твердо начал верить в чудеса. Сейчас мне 21 год. Когда я был еще 3-летним малышом, я пережил несколько операций, от которых чуть было не умер. Меня чудом спасли. После операции, однако, были сильные беды со здоровьем, и никакие врачи не могли их поправить. Моя мать рассказывала мне, что она, отчаявшись, обратилась за помощью к какой-то женщине, которая, по слухам, обладала силой исцелять людей. Я сам, разумеется, не могу ничего помнить, поэтому дальше со слов матери. Когда эта женщина вошла к нам в квартиру, я сразу сказала ей, что, несмотря на просьбу о помощи, не верю в волшебные исцеления, предсказания и тому подобное. А она одним взмахом руки заставила меня потерять равновесие и сесть в кресло. Тогда все мои сомнения как ветром сдуло. Женщина подошла к тебе и начала исцеление, а когда закончила, сказала, что ты будешь везучим и счастливым человеком. Далее мать сказала, что мои беды со здоровьем на время прекратились, а потом опять начали проявляться. И можно было бы сказать, что это было просто самовнушение или везение, если бы не факт того, что здоровье мое после 7 лет стало просто железным. Несмотря на то, что врачи обещали мне диеты и запреты на спорт до конца жизни, даже инвалидность была некоторое время. Сейчас я являюсь полностью здоровым человеком, как телесно, так и душевно. Мне можно есть и пить все, кроме чистого жидкого молока, а я его и не люблю. И заниматься любыми видами спорта. Так я в первый раз столкнулся с, казалось бы, героиней какой-нибудь сказки, целительницей. Не могу сейчас точно вспомнить, были ли еще подобные случаи до 2019 года. Но однажды в октябре 2019 мне позвонили в дверь. Я вообще не любитель, когда незнакомые люди звонят мне в дверь. И если уверен, что никто сегодня прийти не собирался, то в большинстве случаев просто отмалчиваюсь, благо жил я тогда один и мог себе это позволить. Но в дверь настойчиво звонили, и мне пришлось спросить, что им нужно. За дверью какая-то женщина начала мне говорить о том, что была у меня в квартире, и кое-что забыла. Но я честно говорю, что ее голос я слышал впервые. Да и она меня явно не знала. Она не хотела уходить, пока я не открыл дверь. Никакие уговоры не помогали. Когда я открыл дверь, она взглянула на прихожую и, извинившись, ушла, ничего не объяснив. Я бы забыл об этом случае, если бы утром не позвонили снова и не сказали то же самое. Только в этот раз в дверях стоял мужчина, алкоголик без ботинка на ноге. Он сказал, что был в моей квартире, пил здесь алкоголь и забыл ботинок, показав босую ногу. Но когда заглянул в прихожую, тоже ушел, ничего больше не сказав. Стоит ли говорить, что я его тоже видел впервые в жизни? Вот и думай теперь, что это было. Призраки? Чья-то шутка? Если так, то с какой целью они придумывали все эти хитрости с ботинком и уговаривали меня показать прихожую, даже не пытаясь войти в саму квартиру? Если действительно перепутали, почему тогда не пытались войти в другие квартиры, а сразу уходили из подъезда? Следующая моя встреча с необычной личностью произошла не так давно, в марте 2021 года. Тогда я очень переживал из-за одной своей беды, не знал, как с ней справиться, и помочь было некому. Не спал из-за этого многие ночи, настолько все было плохо, и думал, что, может, меня кто-то проклял. И как на заказ, через неделю я из-за одного человека вынужден был идти пешком домой, несмотря на то, что хотел воспользоваться транспортом, и шел через парк, где меня заметила очень низкая старушка. Никогда не видел еще настолько низких старушек. Она была одна и не замечала других людей, а ко мне сразу подошла и озвучила мне мою беду. Я, надо сказать, удивился только от неожиданности ее появления и задал довольно-таки глупый вопрос. Больше ничего в голову не пришло. «Откуда вы знаете?» Я уже не помню, как она ответила, но помню ее слова, что на мне лежит порча.
поэтому я и не могу с бедой никак справиться, и что она теперь ее снимет. Сделала несколько взмахов руками и сказала, что я буду жить долго и счастливо, как в какой-нибудь детской сказке. Не могу сказать, что после этого мне удалось решить свою беду полностью, но стало значительно легче. Все равно, что нестерпимую головную боль сделали вполне себе терпимой. Не знаю, помогла мне та женщина, сама назвавшаяся знахаркой, или нет. Но я благодарен, что она хотя бы помогла мне не сдаться в то нелегкое время и убедила, что проблема рано или поздно сойдет на нет. Ну и сегодняшнее происшествие окончательно добило меня. Я просто сидел дома вечером и читал этот сайт, потому что давно здесь не был. Тут позвонили в домофон, и сначала из-за помех я не расслышал, чего от меня хотят, и хотел уже положить трубку, подумав, что ошиблись, но в итоге выяснилось, что это человек из службы газа пришел на проверку. Когда этот человек вошел, я сразу почувствовал какое-то веяние радости и добра. Мужчина, в итоге не отрываясь от работы, начал спрашивать, где я учусь, а потом сказал то, что у него 5 образований от разных техникумов, что он зарабатывает большие деньги простым трудом, любит жизнь, ни на что не жалуется и вообще показался мне слишком замечательным для нашего мира, где такие работники, как он, часто еле сводят концы с концами. Потом он добавил, что у него еще есть хобби, и если я хочу, он мне его покажет. Для этого потребовался ноутбук и его флешка, на которой было несколько видео. Я открыл то, которое он попросил открыть, и вижу этого мужчину в костюме Деда Мороза, со счастливым лицом бегущего по улицам, сияющего от радости и танцующего, как ребенок. Когда он находился рядом, всем своим видом и энергетикой сообщал о том, что передо мною необычный человек, а потом добил своим видео. И хотя он сказал, что украшать город и играть роль Деда Мороза в канун Нового года лишь его хобби, я полностью уверен, что по-другому настоящий Дед Мороз просто не может выглядеть. Лучшего человека на эту роль просто не найти. Так вот, я постоянно не по своей воле попадаю на сказочных персонажей. Повторю, что все сказанное полностью правдиво, в чем я готов поклясться. Всем счастья! Вокруг нас больше чудес, чем мы считаем. Бабулин рассказ. Автор Лори Лин. Бабка моя, родная тетя матери, была кроткой, спокойной, сильной женщиной, вырастившей не только своих 4 детей, но и 4 сирот, оставшихся от соседей. Мужчины сгинули на фронте, а женщины умерли от болезни. Была эпидемия тифа. Бабуля и ее все родственники звали матерью. Носила свое прозвище заслуженно. Мать рассказывала, что когда была маленькой, бабуля иногда давала ей кусок хлеба и чистую воду в кувшине и наказывала отнести и дать пленным немцам, которые работали на постройке домов. Потом они вернулись домой, позже, но немало их и умерло от болезней и послевоенного голода, а те, кто умер, были похоронены на небольшом кладбище в стороне от города, за общим кладбищем. Случилось так, что однажды несколько обезумевших от горя мальчишек, чьи отцы не вернулись с войны, решили осквернить это кладбище. Их можно было понять. Вместе с ними увязался и младший бабушкин братишка, 12 лет от роду. Разрыли они могилы, раскидали и осквернили останки. Вечером уже вся улица знала об их поступке. Узнав об участии своего меньшого, бабушка велела взять всем младшим братьям, включая осквернителя, лопаты и тяпки и идти за ней. Разрытые могилы они зарыли, вытащенные из земли останки вернули обратно. Бабушка прочла над ними ясин, заупокойная молитва у мусульман, и попросила не мстить и не вредить живым. Тем же вечером старший из маленьких вандалов, участвовавших в осквернении, слег с лихорадкой. Следом заболели остальные мальчишки, включая бабушкиного меньшого. Умерли один за другим. Все, кроме него. Он жестко переболел и схудал, как скелет, но жив остался. Я была маленькая совсем, когда дедушка однажды рассказал в подпитии эту историю. Бабушка, которая тут же присутствовала, начала поучать нас. Котят никогда не оскорблять мертвых. Сколько времени прошло, а бабушки нет уже,
Я сама на седых титьках, но ее слова помню, как сейчас. Любая кость имеет право на покой. Не гневите умерших, иначе прогневаете Аллаха. Увидите кости, заройте и прочтите молитву. Не помните молитву, просто пожелайте мира и покоя умершим. Но еще сильнее опечатались слова деда бабушкиного Меньшова. Закрывал я глаза, они стоят. Их дыхание воняло могилой. Их глаза горели, как огни Джаханнама, ада. Если бы не сестра моя, забрали бы они и меня. Кто это был? Автор Мила Куртеева. Это случилось примерно в 2013 году, если не ошибаюсь. В то время я жила одна. Старший сын отдавал долг родине в горах Абхазии. Младший учился в школе-интернате и приезжал только на каникулы. Украшали мое одиночество кошка Муся и собака Жужа. Было лето. Кошка гуляла сама по себе. То есть дома появлялась только покушать. Жужа ходила за мной хвостом, спала в ногах и плакала, когда я уходила на работу. Но вернемся к истории. Увлекаюсь страшилками уже не первый год. Смотрю фильмы, читаю истории. С появлением телефона и интернета страшилки только читаю. Как-то прочитала, как узнать, есть ли дома домовой. Там было написано что-то про бумагу и карандаши. Я уже не помню. С карандашами мне было возиться лень. И я просто спросила в тишине дома. «Домовой, а ты есть? Покажись. Хоть знак подай». Естественно, ответом мне была тишина. Мысленно обозвав себя дурой, именно с большой буквы, я выбросила все из головы. До ночи. И вот ночь. Сплю, никого не трогаю. Сквозь сон слышу посторонний звук, будто что-то непрерывно по кругу катается по полу и слегка постукивает. Спала я на животе. Проснулась и прислушалась. Звук шел из-под дивана, прямо подо мной. Но стоило мне только поднять голову, как звук прекратился. Я прислушивалась, но было тихо. Решила продолжить сон. Только я положила голову обратно на подушку, как кто-то провел по пальцам ног рукой. Почему я решила, что рукой, не знаю. Так решила. С перепугу подпрыгнула, села на диване и поджала ноги. Ночь была светлая, в комнате все было видно. Моя собака, лежавшая в ногах, тоже проснулась, но в отличие от меня не испугалась. Я решила, что мне все это приснилось. Но не тут-то было. Жужа свесила голову с дивана и весело махала хвостом, кого-то увидев. Спрыгивать, очевидно, побаивалась. Но тут шарик покатился по новой. Покатился под диваном, по коридору и остановился где-то на кухне. Воцарилась тишина. Собачка моя улеглась и решила продолжить свой сон, не обращая на меня внимания. Я решила последовать ее примеру. Только на этом все не закончилось. По вечерам Жужа стала выглядывать в коридор и весело махать хвостиком. Стоит, перебирает лапками, поглядывает на меня. И, судя по всему, ей было весело. Часто бегала в темной кухне, играла с кем-то, прыгала и повизгивала. Меня это напрягало. Страшновато как-то. В конце концов, мне надоело бояться, и я просто громко, строгим голосом сказала: «Будешь меня пугать, приведу батюшку и освещу квартиру». После этого ночью стало тихо. Жужа перестала играть на кухне. А пластиковый шарик я потом нашла. Под кухонным столом лежал глаз от пластмассовой советской куклы. Происхождение глаза осталось для меня тайной. Оба сына в куклы никогда не играли. А ноги я на всякий случай с тех пор кутаю в одеяло. Ну его, так спокойней. Искажение реальности. Автор Луминари. От этого случая я немного в шоке, но теперь понимаю, что не стоит доверять своим глазам всегда. Ситуация. Обычное утро. Сын 3,5 года встал с кроватки. Бегает по комнате, ищет свои машинки. Я встаю, чтобы его помыть, переодеть. Накидываю на себя кофту, которая лежала на кресле. Вечером я вышла из душа и поубирала с кровати игрушки ребенка и вещи на это кресло, чтобы постелить постель и лечь спать. То есть утром эта кофта, соответственно, лежала на игрушках, и я ее сразу же надела. Дальше ситуация следующая.
Ребенок искупан. Я сижу на своей кровати, приготовила ему одежду. Сижу в этой кофте, четко чувствую ее на плечах. При этом смотрю на кресло, которое стоит в 3 шагах от кровати. И вижу, что эта же самая кофта лежит на этом кресле. У меня она одна такая. Меня вообще ничего не смущает. Ну, лежит и лежит. На тот момент я не задумываюсь ни о чем. Ребенок спрашивает, где его игрушечный трактор. Я говорю, убери кофту, он должен быть под ней. Он берет в руки кофту и пытается убрать ее, подбирает рукава, ловит, чтобы не упала. А я говорю, да закинь уже куда-то, неважно. Он пытается закинуть ее на компьютерный стол. Я говорю, не туда. Он несет ее и кидает на кровать, на которой я сижу. Позади меня, где-то за одеяло, так как постель не убрана. Вообще не обращаю на этот факт внимания. Просто переодеваю ребенка в домашнюю одежду. Потом встаю убрать постель. И меня осеняет. Каким образом он только что взял кофту с кресла и кинул ее на кровать, если эта же самая кофта сейчас на мне? Быстро убираю одеяло, чтобы посмотреть, что же он туда положил. А там ничего нет. Просто ничего. Там нет вообще никаких вещей. Долгое время пребывала в шоке. Это искажение реальности или моего восприятия? Но почему тогда мой визуальный образ стал настолько материальным, что ребенок взял в руки эту материальную вещь и переместил ее? Или я ему внушила этот образ, или что это вообще было? Хочу сказать, что никаких лекарств или веществ я не принимаю. И смешно, и страшно. Автор Сталь-20. Источник сайт Фостор.ру. История моя. С мистикой встречалась только на страницах Фостор.ру, так как читаю уже много лет. Считаю себя морально подготовленной к подобного рода встречам. И вот, наконец, свершилось. Примерно месяц назад мне приснился сон, в котором со мной знакомится Максим Галкин и начинает проявлять знаки внимания. Понимаю, что наяву ситуация кажется комичной, но во сне все казалось в порядке вещей. Этот артист меня никогда не интересовал, от слова совсем. Я о нем не читала, не смотрела и не думала. Почему именно он, не знаю. Да и мне еще меньше 40, так что я тоже не в его вкусе. Однако это был Максим Галкин. И во сне мы несколько раз оказывались в одной постели. Говорили на французском, обсуждали мой предстоящий отпуск. Делали все, что угодно, но до интима не доходили. И вот во время очередной встречи я решила, что пора. Как только я это подумала, то почувствовала, как он меня обнял, и его руки сильно замкнулись у меня за спиной. А потом еще одни и еще одни. Таким образом я оказалась плотно зажата, несколькими парами щупалец, и не могла пошевелиться. А эта тварь пыталась укусить меня за шею. Я вздрогнула и проснулась. Открыла глаза и увидела, как с моей постели отбежало или отлетело нечто человекоподобное из плотного серого тумана. Окно не зашторено. Я отчетливо видела силуэт на фоне окна. Явно видны были очертания головы и плеч. Лица не было, но оно остановилось, как будто оглядываясь, точно ли я проснулась или нет. Я жутко испугалась и ничего не поняла. А потом, как поняла, как разозлилась, я хорошо знаю, где стоит светильник. Автоматически протягиваю руку и включаю свет. Так вот, я видела это существо даже со светом. Оно убежало куда-то в шторы и растворилось в них. Я так поняла, что это был кто-то вроде инкуба, и оно хотело кусочек моей энергии и ждало именно разрешения. И тут меня накрыло чувство тошноты и отвращения, пустоты, несправедливости. Было очень неприятно от того, что кто-то хотел воспользоваться мной. Вообще, чье-то присутствие у меня дома без моего на то разрешения. Это сложно объяснить, это нужно почувствовать. В общем, в 4 часа утра я поменяла постельное белье, сняла и бросила в стирку шторы, помыла пол. Хотелось избавиться от всех следов присутствия чужака и меня дома. Имеются в виду не физические следы, а ощущение присутствия. Больше ничего подобного не повторялось. Дом. Автор Задира. Я не назвал бы эту историю прям мистической, скорее мрачной.
Немного предисловия. Мой друг загорелся желанием купить себе пару соток земли с домиком, под дачу. Возле города приобрести участок по разумной цене не получилось. Но он свою затею не бросил и начал подыскивать участок где-нибудь подальше. А конкретнее в той деревне, где когда-то проводил лето у пожилых родственников. И вот в середине весны, когда солнце четко дало понять, что пора чистить от ржавчины мангал и мариновать мясо, мы собрались на шашлыки у его родственников. И, делая очередной глоток пива под медитативное разглядывание жарящегося мяса, он деловито и не без хвастовства заявил: «А я себе дом уже нашел. Беру, и владелец цену не ломит». Ну, мы, понятное дело, все с вопросами: где, что, почем и как вообще. Он вдумчиво все разъяснил, и даже я смог примерно понять, где располагается его будущая дача. По всему выходило, что почти на самом въезде, возле перекрестка, здание уныло-желтого цвета. Когда общая суета стихла, его дядя по материнской линии, на данный момент проживающий в этой деревне, сказал: «Не бери этот дом, там дурное место». Все как-то приумолкли. Но друг и особенно я, мистика мне как Жан нравится, а тут дурное место, полезли с расспросами. Дядя его упирался, больше набивая себе цену, нежели не желая говорить, и после высказался. Там в 2000 году по пьяной лавке сын отца топором зарубил, а после сам повесился в сарае. Игорь, мой приятель, подумав, сказал, что вроде как помнит, было такое дело, просто по малолетству не сильно придал такому событию значения. Да и присутствующие тоже покивали, мол, знаем и помним. Мой приятель было приуныл, но очень быстро воспрял духом. Может, из-за алкоголя, хотя его было совсем мало. Может, сам для себя решил, что дом – это стены и крыша, а убийство – это мнительность и суеверие. И высказался, мол, ему плевать, он там все выломает и заново построит. Останутся только стены. И, может, стропила от крыши. На что его дядька пожевал губами и продолжил вываливать нелицеприятные факты. Там еще в середине 90-х женщина сестру убила с мужем, а сама повесилась, и тоже предположительно в сарае, так что там место плохое. Приятель все равно стоял на своем, что это все фигня, а дом он купит. Но по факту не купил. Официальная версия в цене со старым хозяином. Не сговорились. И да, он выяснил, что были убийства. Он и заметки газетные в архиве нашел. И свидетелей кучу. Так что по 2 эпизодам нет сомнений. А дальше, как говорится, ниточка потянулась и весь клубок распутался. Вроде как его сестра понаводила справки. И вот что с его слов мне удалось систематизировать. Пойдем от конца. Информации немного, но собиралась она почти полгода. Сын убил отца, женщина сестру и мужа. Эти факты без сомнения подтвержденные. Далее уже все на уровне слухов. В 80-е в доме жил конюх, что вроде как тоже повесился в сарае, но прежде спалил конюшню. В конце 60-х там обретались то ли финны, то ли эстонцы. Никто не понимал, что они говорили. Как-то пришли внезапно и также пропали не пойми куда. В войну в доме жили фашисты, и тоже всякие нехорошие творились вещи. Есть заметка в газете за 90-й год со слов ветеранов. А изначально вроде как этот дом построил кулак. И когда пришла советская власть, он зарубил всю свою семью, сжег сараи и сам повесился. Вот такой вот имеется домик с мрачной историей. Ходил, смотрел на него. Дом как дом. Ничего примечательного во внешнем виде. Никаких мрачных ассоциаций. И в виде подскриптума, чтобы не распыляться на посты. У нас в городе имеется одно 5-этажное здание, сданное в эксплуатацию в 1989 году. И вот в этой постройке находится квартирка в 1 комнату величиной на 1-м этаже. За все эти годы в ней никто никогда не жил. Ее покупали, ремонтировали и не единожды. Но жили хорошо, если с месяц. Она всегда пустует. Вот такой необычный факт. Живой покойник по соседству. Автор Айрфотс.
Жил у нас в подъезде в квартире напротив сосед. Сам дедок этот безобиден был, но постоянный клиент психбольницы. Когда-то еще при его молодости сосед этажом ниже рассказывал, унизила его сильно в молодости девушка, и его переклинило. Сам он избегал людей, тихий и спокойный был, и любил путешествовать по области, но жил как бомж, вечно на него все жаловались. Но этот случай не забуду никогда. Живу отдельно, у родителей дома давненько не был, так как они к нам в основном приезжали сами. Ждали с женой моих родителей в гости, так как днюха была у меня в тот день. Звонит мне мама по скайпу поздравить и сказала, что они задерживаются. Стало обидно, мол, стол накрыт, все в сборе. Мама сказала, что батю понятым взяли. Сосед этот умер, и уже как почти месяц назад, так как на весь подъезд стояла ужасная вонь. И полиция вместе со спасателями вскрывали дверь и обнаружили его. Я в шоке. Маме говорю: «Ма, так мы с женой его вчера видели на остановке. Мы с ним еще поздоровались. Сказал, скуплялся и автобуса ждет». Мама в шоке, мы в шоке. Но это еще не все. За день до моего дня рождения отец поздно возвращался домой, и под подъездом сидел этот же сосед. Сигарету у отца стрельнул и попросил его ему помочь, сумки до квартиры донести. Да и остальные соседи его видели. Мистика? Не знаю. «Ведьма и мужик». Автор Air Force. Историю поведала мне мачеха, и все те, кто тогда был с ее родни, это подтвердили. Дело было на Пасху. Как известно, все ведьмы в этот день особо активны, так как пытаются пробраться в церковь, дабы стать сильнее. Со слов мачехи. На улице был 1993 год. Было нам по 16 и 13 лет. Я старшая в семье была. Идем мы, значит, по давно нам известной дороге святить Пасхи. На улице стало уже немного светлеть, и тут на душе что-то стало тревожно, матери и мне. А вокруг посадка, и немного дальше кладбище. Я матери говорю: «Мам, давай в обход пойдем, где люди. Мне страшно почему-то через кладбище идти». Но мама промолчала и в ответ кивнула головой. Пошли мы в обход, хоть и дальше было, но через поселок. И тут, как откуда ни возьмись, к нам катится колесо. Обычное колесо с тачанки или чего-то подобного. И тут у нас и особенно у сестры любопытство. Значит, подбегает она к этому колесу. Слышен громкий крик: «Отойди, не трогай!» Мы все замерли, а колесо это тихонько катится. Тут вышел со двора мужик лет 50 с веревкой и говорит: «Уйдите с дорогой, не видите, ведьма с церкви катится». Мы удивленно посмотрели все друг на друга, и он резко подбежал к этому колесу, ударил его со всей силы и провел веревку через само колесо, завязал узел и повесил напротив стоящее дерево. Мы были в шоке, пошли дальше в недоумении, откуда это колесо взялось и кто этот дядька такой. Дошли мы до церкви без происшествий, посвятили Пасхи и, забыв уже про этот случай, шли обратно домой через поселок. Нашему удивлению не было предела, когда мы дошли до того места, где это все было. Вокруг того дерева, где было повешено колесо, было полно милиции, скорая и труповозка. На том дереве повешенной оказалась наша соседка-бабка. Мы ее и ее дом 10-й дорогой обходили. Все говорили, что она нехорошая была и похоронила в свое время 4 мужей. Что характерно, пол лица была сплошная гематома, походу от удара. Но тут более чем удивило нас то, что мужик этот умер впоследствии, так как потом выяснилось со слов его жены. Он, когда вышел рано утром управиться по хозяйству, что-то крикнул, не было его минут 10, зашел в дом и слышу, как будто что упала громоздкая. Сквозь сон я не обратила внимания на это. Когда проснулась, услышала старческий женский громкий смех. Я не на шутку испугалась. Выхожу на веранду и падаю в истерику. На полу мертвый муж лежит с перекошенным от страха лицом и открытыми глазами.
и напротив на дереве старуха висит. Вот такая история. Не судите строго, все со слов. История реальная. Черная грация. Автор Белая синичка. Источник сайт Фостор.ру. Когда мы с сестрой были маленькими, часто приезжали на Украину к родственникам. Взрослые накрывали большой стол, а мы с двоюродными братьями и сестрами просто пьянели от радости встречи. К вечеру нам застилали пол матрасами и отправляли спать. Людка, двоюродная сестра, была старше всех нас и часто любила на ночь рассказывать страшилки. Но я в эти истории не верила, так как сказочки под покровом ночи. Однако в жизни все-таки что-то есть, и о самой первой встрече с необъяснимым осталось только множество вопросов. По приезду домой младшая сестра Дарья долго после этих рассказов боялась ложиться спать одна и часто прибегала в мою комнату из своей. Однажды я проснулась посреди ночи, было тихо, спокойно, только нежная песня сверчков лилась за окном. Сходила, попила воды и легла дальше, не спалось. Пролежав некоторое время, не знаю почему, открыла глаза. То, что я увидела дальше, показалось сном наяву. От стены, как продолжение дорожки от луны, что светило за шторами, начал появляться теплый ослепительно-желтый луч. Он медленно растекался до пола, и через некоторое время из стены, которой будто и не было, по нему начал спускаться большая черная кошка. Шерсть гладким блестящим шелком переливалась под нежным светом. Большие мягкие лапы медленно, грациозно ступали по ослепительной дорожке. Она настолько изящно и не спеша двигалась, будто наслаждалась каждым мигом. Дойдя до середины пути, она остановилась и также не спеша повернула голову и посмотрела мне в глаза. Боже, такого взгляда я больше не встречала никогда среди животных. В больших желтых глазах с золотисто-коричневыми искорками смешались и нежность, и материнская радость, и упоение моментом, и ощущение собственной красоты и превосходства. Она стала разглядывать меня, а я ее. Видела каждую ее шерстинку, усы, вибрисы. Потом мы снова встретились взглядом. В тот момент будто начала ее понимать. Она глазами, взглядом как бы сказала: «Не расстраивайся, все у тебя будет хорошо. Не забывай, ты будущая женщина, а женщина должна нести мир и покой всюду. И красоту не забывай. Никто и ничто не сможет это разрушить, пока ты не позволишь. А теперь мне пора». Посмотрев на меня как бы с вопросом «Ты поняла?», она продолжила спускаться, пока не ушла в пол. Я очень не хотела, чтобы она уходила, и одновременно очень хотела разбудить сестру, чтобы она посмотрела на эту красавицу. Но невероятно быстро уснула. Через некоторое время эта явь-сон повторилась. Когда кошка-пантера начала спускаться, проснулась сестра за моей спиной и молча наблюдала, как и я. После ее ухода мы с Дашей опять невероятно быстро уснули. Поутру я хотела ее спросить, видела ли она, но сама не знаю, почему промолчала. Это повторилось еще 3 раза. И все это время мы с сестрой просыпались обе, и также после ухода луча с кошкой мгновенно засыпали. Мне начало казаться, что это необычайно спокойный и красивый сон. Однажды после 3-го раза поутру сестра мне и говорит: «Ты представляешь?» и рассказывает мне все эти случаи прихода кошки. Все, что видела я, видела и она. Но после того, как с Дахой поделились чувствами, ощущениями, воспоминаниями, черная грация больше не появлялась. Мы с ней до сих пор иногда вспоминаем ее. И у обоих один и тот же вопрос: что или кто это? Почему именно к нам? Во сне это происходило или наяву? Если во сне на двоих, то почему мы помним обе все незначительные нюансы этих встреч? И почему нам не было страшно? А наоборот, нам очень хочется встретить эту красоту опять. Хотелось бы узнать у слушателей, было ли что-то подобное в их жизни. Забирающая. Автор Алимова.
3 недели назад меня в тяжелом состоянии увезли в инфекционную больницу. В нашей палате лежали еще 3 женщины, примерно в таком же, как и я, состоянии, и чуть-чуть полегче. С кровати я почти не вставала, в коридор выходила редко и не знала, кто лежит в других палатах. Почти все время спала. Сны были сюрреалистическим бредом. Мужской голос, каждый раз требующий, чтобы я ушла отсюда, шепот, хихиканье, птицы на подоконнике. Но однажды, когда я уже чувствовала себя лучше, ночью приснилась черная самка богомола, которая билась в окно. Тонкое длинное тело, изогнутые лапки скребли по стеклу. Узкие стрекозиные крылышки трепетали и издавали странный низкий вибрирующий звук, который не просто пугал, а погружал в состояние паники. Сердце билось как сумасшедшее, но самое страшное было чувство, что она, вибрируя крылышками, забирает, вытягивает из меня жизнь. Я пыталась проснуться и кричала. Меня будили соседки, но ничего не получалось. Потом во сне мужчина громко сказал: «Не сейчас». И самка богомола улетела, а я проснулась. Было 3 часа ночи. Второй раз эта страшная бабочка прилетела в 5 утра. Снова сердце было готово выскочить из груди. Мне не хватало воздуха. Крылышки насекомого трепетали все сильнее и почему-то оставляли на стекле серую пыльцу. Я смогла проснуться. Медсестра пришла делать укол. В этот же день санитарка рассказала, что ночь была беспокойная и страшная. Умерла молодая женщина в соседней палате. Первый раз ей плохо стало в 3 ночи. Проводили реанимационные процедуры, подключили ИВЛ, а умерла она в 5 утра, как раз в то время, когда в нашу палату вошла медсестра, чтобы поставить уколы.